Если у вас уже длительное время затяжной, непрекращающийся, изматывающий кашель, то вам стоит меня послушать. Вы уже перепили массу антибиотиков, массу сиропов от кашля, а эффекта ноль. Все дело в том, что антибиотики, они буквально убили вашу нормальную микрофлору и дали возможность дрожжевому грибку кандиде размножаться беспрепятственно практически. И поднимаясь по желудочно-кишечному тракту, в ротовую полость, в носоглотку, они дальше и дальше шагают, и даже попадая в дыхательные пути, в бронхи. И там они вызывают раздражение, на что организм отвечает кашлем.